Добрый день! Через 2 недели наступает Новый год. Мы все к этому празднику стараемся поставить елку, украсить окна, и мы с ребятами решили сделать рождественский камин. Сейчас мы предлагаем посмотреть наш мастер-класс по изготовлению рождественского декоративного камина. Для рождественского камина нам потребуются коробки. И мы нашли у себя вот такие две длинные. Они будут составлять каркас, боковые стороны нашего камина. Между мы проложим еще коробки и зафиксируем их при помощи скотча. И это будет основа для нашего камина. Обязательно соблюдайте технику безопасности, когда используете ножницы или резак. Вот такой каркас должен получиться. Можно оставить его таким и начать оклеивать обоями. Но мы решили дополнить его крышкой из панелей ПВХ. Мы закрепили небольшие бортики, чтобы это было более красиво. Обои наклеивать лучше слева направо и смотреть, чтобы ваш рисунок кирпичей совпадал. Все, наш камин готов. Теперь самая приятная часть – это его украсить. Камин станет самым любимым местом на ваши новогодние праздники. С наступающим вас!